Всем доброго, тихого, мирного дня. Рада вас вітати на своем канале. Девчат, сегодня будет одно из видео, которое рубрика вам зашла. Это мысли вслух. Я очень рада, что вы меня поддержали. Вижу это по количеству комментариев, просмотров. Именно в такой формат видео. Не только меня, как специалиста, как нутрициолога, как похудевшего блогера, как человека. Но и вот такие мои мысли, которые не касаются ни стройности, ни улучшения здоровья. Вот просто, знаете, вот часть моей жизни. Канал ведь не зря называется «Жизнь худеющей богини». Да? То есть моя жизнь 2019 года, она изменилась на до и после. Я была больная, с кучей заболеваний, где-то хронические, которые никуда не денешь, да, где-то приобретенные. И после 2019 -го года жизнь приобрела совершенно другие краски. Два года мне понадобилось для того, чтобы улучшить свое здоровье. И сейчас уже три года я просто от этого кайфую. Это так коротенько. Кто меня не знает, меня зовут Лена, мне еще только 51. Я постранила на 60 килограмм. Кайфую сейчас от того, что каждый день я просыпаюсь и Рада, что мое здоровье не стало хуже, чем это было до 2019 года. Да? Вы понимаете, также думаю, о чем я говорю. Я хотела вас немножечко, скажем так, сейчас узнать ваше мнение, почему вы находитесь на моем канале. Ну, кто-то потому что вам интересен мой опыт, да, кто-то подписан вообще еще более пяти лет и видел весь мой путь, видит путь удержания результата, сейчас на данном этапе моей жизни вы видите, как меняется жизнь, это другая страна, адаптация к другой стране, как женщина в 50 плюс может что-то менять в своей жизни, потому что снижение веса это тоже было изменение моей жизни, я всю жизнь пробыла в весе 100 плюс фактически, да, в своем таком осознанном возрасте, и вот здесь снизить вес и при этом еще и держать свои результаты, это очень большая для меня работа, я очень собой горжусь. И мне интересно, почему вы смотрите, да, потому что хотите услышать какую-то информацию как, как, как от специалиста-нутрициолога, а также от уже постройневшего блогера, хотите услышать, наблюдать точнее мою жизнь вместе с, со мной, да, потому что это такой мой видеодневник моей жизни, начиная с 2019 года. И сейчас, вот знакомясь, <laughs> знакомясь, с новыми людьми, я предлагаю перейти на мой канал, подписаться, и некоторые просто в приятном шоке. Как так? Как так? Неужели это возможно? Ну, мне это очень приятно. То есть, почему вы находитесь? Вы, вам интересно наблюдать мои изменения в жизни, вам интересно мое мнение как эксперта, в этой области улучшения своего здоровья, да, либо еще какая-то причина, напишите мне, пожалуйста, об этом. Но сегодня не об этом, девочки. Это такая маленькое вам домашнее задание, поэтому можете уже брать ручки свои и писать комментарии. Сегодня я хочу поговорить на очень серьезную тему, как на мой взгляд, потому что она начала активно скажем так, двигаться на моем канале с, 2019, ой, с 2022 года, когда началось полномасштабное вторжение в Украину. Многие начали мне писать, чему на державную. Кто-то пишет, а почему же тогда ты разговариваешь на языке оккупанта? Ну и в общем все, вы поняли, да, в каком русле дальше пойдет у нас. Но случилась одна ситуация, которая, знаете, вот окончательно поставила все точки над «и». Я бы так сказала. Чому важливо спілкуватися українською мовою серед українців? Да, от так би я сказала. Чому необхідно підтримуватись, дотримуватись державності країни, чому необхідно володіти українською мовою? Зараз об'ясню. Була така ситуація. Я вчера пошла оплачивать коммунальные, не коммунальные а аренду квартиры, девчонки, я немножечко сейчас соберу всю информацию, как говорится, до кучи, да, и тогда с вами поделюсь. Уже частично готово видео по визе. Я хочу, чтобы для вас это было максимально информативно, потому что много женщин мне сейчас пишут: Лена, а как это? Лена, а как кто? Лена, а сколько стоит? Лена, а сколько стоит проживание в месяц? Все это я стараюсь собрать, и обязательно с вами поделюсь. Но вчера я пошла оплачивать, давайте я возвращаюсь, я вот видите, перескакиваю, у меня столько информации, столько хочется делиться, рассказывать, и я понимаю, что в одном видео ты все не сможешь собрать. Я пошла оплачивать квартиру, зашла в банк, и там была очередь, ну я сидела, ждала своей очереди. Но знаете, что самое интересное, мне стало скучно. И я увидела, ну, сидят люди. Сейчас я, находясь в Таиланде, я просто рассматриваю людей. Очень много разных национальностей, очень много разных стран. И интересно наблюдать. Наблюдать, вот мужчина этот, например, он каждое утро здесь плавает, либо просто сидит. Ну, мужчина азиатской внешности. Не знаю, кто он. По, национально, по национальности, да, правильно. Но он постоянно находится здесь. Вот эта женщина тоже находится здесь практически, ой, практически каждый день, я так тихонечко, знаете, не буду нарушать личное пространство, эта женщина каждый день, поэтому у меня уже тут есть такая группа поддержки, кто находится здесь, когда и я здесь нахожусь. Так вот, я пошла оплачивать, и сидит девушка. Я так всех, ну, естественно, не вот так вот, да, а так вот со стороны обсматриваю. Ну, был мужчина возле меня, не рядышком. Он вообще пришел с газовым баллоном. Я понимаю, что это заболевание, где он просто его с собой носит. Да, девчата, вот так вот человек, ну вот так вот человек живет и. Я представляю, как это сложно, вот с этой бандурой постоянно ходить. Это, я думаю, что это нелегко. И я увидела девушку, она держит паспорт в руках. Я увидела паспорт синего цвета. И когда я подошла к ней, не подошла к ней, нет, боже упаси, я до людей не пристаю, чтобы вы понимали. Я просто так прошла мимо и смотрю, думаю, чей же паспорт? Обычно синий цвет это Украина по-моему, Соединенные Штаты Америки, если я не ошибаюсь, Канада. Возможно, меня поправьте, возможно, я еще какие-то страны не назвала, если вы знаете, напишите в комментариях. И, о чудо, в паспорте написано «Юкрейн», девчата. Я, ну тут я уже не сдержалась, я «Доброго дня!» Девушка поднимает глаза и говорит, Доброго дня, ви з України. знаєте от це, Ви з України, знаєте, я просто я була в захваті. Я говорю, да я з України, я з міста А ви звідки? Вона каже, я з Луганська. Тому коли пишуть про те, що Луганськ це не Україна, не треба мені про це писати. І дівчинка, вона в діта був. Дівочки, та я не знаю дівчат. Ну не так сложно сказати. Ну я думаю, где-то может тридцять може бути, так і да, рідна українська мова. Я дуже рада, що в мене тут є оточення, з яким я спілкуюся. Це пане, пан Олександр Оленка в мене з'явилася в Бангкокі. Також з'явилося декілька дівчат мого віку, де от ми будемо їхати на вечорниці 1 березня. Є люди, з якими я комунікую українською мовою. Ну, мені не складно, тому що в мене є україномовний канал. Мені взагалі це не складно. Но ось зараз не об этом. І ми почали з нею спілкуватися, вона з Луганщини вже більше двох років тут живе. І коли ми почали з нею вести діалог, я кажу, а де ви живете? В якому районі? Вона говорить, на Джамтіні, і я живу на Джамтєні. Я говорю, а в каком кондоминимуме вы живете? Она говорит, в Люмпени, девочки. Я вот просто, знаете, я опешила. Я говорю, так, только не говорите, что вы живете в Люмпени, в корпусе Ди. Она в корпусе Ди. Я говорю, так, стоп. На каком этаже? Думаю, сейчас скажет 17, это вообще. Мы, правда, вот даже живя в многоповерхивках, многоэтажках, да, мы не знаем своих соседей, даже тех, кто сверху. Ну, иногда сверху знаем, иногда затапливают. Ну, тут она оказалась на шестом этаже. В общем, мы познакомились, и еще одна украинская душа е поряд земною, самой в тему корпусе, в, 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 в Ми щось там общаємося з нею. Мені було дуже приємно, що вона спілкувалася українською мовою зі мною. Я тут, взагалі, щоб ви розуміли, спілкуюсь виключно українською мовою через перекладач, перекладач українською, перекладає на англійську або на тайську. Ми общаємося з нею і підходить мужчина і каже: Дівчата, доброго дня! Я была в шоке. Чтобы вы понимали, помещение банка небольшое. Ну, может быть там 30 квадратов. И на эти 30 квадратов из где-то человек 10, 3 украинца. Человек Вин Черкас, Он тут по работе. 1, 1 березня, 1 марта уже уезжает назад в Украину. Я была шокована. І от тепер я вас хочу підвести до тієї думки, що коли ти знаходишся за кордоном, мова є твоя ідентифікація. Да? Чоловік може розмовляти на русскому язиці, англійській, німецький, але коли людина спілкується мовою, тією мовою, в якій країні вона живе, це нереально круто. Ви знаєте, от здесь, коли говорять, мова не має значення. Мова має значение. Да, мы живем в, в Украине. Есть, скажем так, очень много русскоговорящих людей. Да, это, это нормально, потому что, ну, как бы Украина была в СССР сначала, да, вот все вот эти вот процессы, которые происходили, и где-то есть и наша вина, что не было вот такой активной пропаганды, да, я не побоюсь этого слова, украинского языка, а мы постепенно все это переводили, все постепенно, постепенно, но как война нас немножечко, скажем, подтолкнула к тому, что все-таки это есть идентификация нации. И когда вот здесь, находясь в Таиланде, Спілкуюся українською мовою, во-первых, для мене це дуже великий кайф, це практика, скажімо так, да, тому що виросла -то я фактически в СССР. Но ідентифікація нації, коли ти спілкуєшся з людиною, і ти кажеш йому, доброго дня! Він тобі відповідає, ви з України! Це просто неймовірно. Тому, ви знаєте, кожного дня. А зараз і моя родина, мій чоловік, моя сестра, моє оточення, більшість мого оточення спілкуються українською мовою. Це насправді дуже круто. І коли мене не питають, чому ти ведеш канал російською мовою, а не українською. Ну, по-перше, ви бачите, я комуні комунікую і українською, і російською. У мене дуже багато дівчат, які знаходяться в країнах Балтії, знаходяться. в Латвии, Литве, Казахстан, где, ну, к сожалению, как вам сказать, где есть вот такие вот разговорные, здесь я вообще, вы видите, что последнее время, особенно в Таиланде, все больше и больше украинскую мову, где есть такие термины, чтобы женщины меня поняли, услышали, да, то есть свой канал я рассматриваю так же, как и канал специалиста, естественно, я с ними коммуницирую, коммуникую, бачите, трошки я хотела, я коммуницирую языком, который им понятен, то есть мова, это в первую очередь коммуникация, вот я что вам хочу донести, это коммуникация, и для украинцев Це дуже важливо комунікувати між собою, як мінімум українською мовою. Ну, дівчата, ось така подія зі мною сталася. Мені дуже-дуже приємно, що я тут не сама, моя родина, мої друзі. Вони поряд зі мною, де відео ми спілкуємось, де голосовими. Але це круто, коли українська мова лунає по всьому світу. Любі українці, я бажаю нам тихого, мирного дня. Всім людям на землі я бажаю миру і злагоди. Я вас люблю, целую і ціную. Пока-пока.